Всем привет! Сегодня обсудим вопрос, как привлекать девушек без слов. Давайте разберемся с этой темой. Один из самых главных и распространенных баек с девушками заключается в том, что многие парни думают, что когда ты подходишь к девушке, ты обязательно должен о чем-то с ней разговаривать, ты обязательно должен очень-очень много интересного ей рассказывать, ты обязательно должен быть, в комедий-клабе, да, то есть постоянно шутить, там, смешно шутить и так далее, и так далее. Но если вы оглянетесь вокруг себя и посмотрите на своих сверстников или просто посмотрите на ребят, парней помоложе, это точно так же, да, если вы учитесь в университете или вы постарше, будете оглядываться, вы заметите один очень важный нюанс. Есть очень много парней, которые невероятно круто шутят, которые невероятно круто общаются, которые невероятно круто умеют как-то закручивать диалоги. И еще интереснее, то что эти парни достаточно редко с кем-то спят. Ну, то есть кого-то с кем-то могут переспать, да, из девушек, с которыми общаются. Так в чем заключается суть? В словах ли все дело? На самом деле нет. То есть точно так же, как парень, который очень круто общается, который умеет очень круто вертеть диалогами, который умеет очень круто шутить, у которого в буквальном смысле может быть талант ведущего, да, даже, может вообще не переспать с девушкой. Точно так же парень, который вообще ни с кем не разговаривает или делает это по минимуму, там, 2-3 слова в минуту, и точно так же он может очень легко переспать с девушкой, да, какой-либо. А в чем заключается суть? А суть как раз заключается вот в чем. Суть заключается в том, что диалоги – это не вся суть. То есть то, что мы говорим, имеет на самом деле очень мало значения в общении с девушками. Важно то, как мы это делаем. И еще важнее, да, если вы молчите, точно так же важно, как именно вы молчите, да. И не обязательно надо думать, что вам нужно вообще поддерживать какой-то диалог, шутить постоянно. Да нет, это не обязательно. Так как нужно себя вести? Возникает вопрос. Если вы общаетесь с девушкой, более важным критерием является инициатива. То есть самый важный критерий – это проявление инициативы. Есть очень много крутых парней, есть очень много харизматичных парней, есть очень много парней, которые очень круто общаются, очень круто разговаривают, но очень мало парней, которые в принципе проявляют инициативу. Инициативность – вот ключ к успеху. И даже были такие исследования, у кого больше всех половых партнеров, да, то есть насчет этого. И результат был таков. Половых партнеров всегда было больше у тех, кто проявляет инициативу. То есть, что это значит? Вы общаетесь с девушкой, вы в компании, да, то есть и там какая-либо девушка, либо вы на работе, либо где-то еще, да, то есть в своей компании, либо на улице, да, например, гуляете, да. Инициативность – это когда вы просто можете к ней подойти, там, отойти в сторонку и пригласить ее на свидание, да. Или просто пригласить после работы прогуляться, попить кофе, да, и сразу, возможно, привезти к себе домой, как я обычно всех учу. В этом как раз вся суть. То есть, или даже если вы в какой-то компании сидите, да, парни будут шутить, что-то рассказывать, да, а инициатива может исходить как раз от вас. Каким образом? В этой ситуации нужно проявить инициативу. Просто сесть рядом с этой девушкой, да, просто взять и ее обнять, там, понюхать ее волосы, сказать, что она классно пахнет, или у нее красивые губы. Она все это будет запоминать, взять ее за руку, да, или там посмотрите на ее макияж и при этом взять ее за руку и сказать, да, что, точнее, маникюр. Сказать, что у нее классный маникюр. То есть все это речь не о том, чтобы веселить ее, да, а о том, чтобы проявлять инициативу.
И это один из самых важных моментов в игре. То есть без инициативы, да, то есть если вы даже на улице видите девчонку и не подойдете к ней, просто не пригласите ее попить кофе, ну, точнее, и точно так же, если у вас не получится, то не подойдете к следующей, да, то есть если вы очень часто не будете знакомиться с девушкой, не проявляйте инициативу, даже с очень хорошим скиллом общения, даже с очень хорошими скиллами ораторства, да, у вас ничего получаться в этом не будет. Именно поэтому, ребята, проявляем инициативу. Ведь, как я говорю, игра это не про то, чтобы веселить ее, а это про то, чтобы думать и изобретать. В этом как раз и заключается суть. Суть заключается как раз в том, чтобы находить в любой ситуации момент, в любой ситуации находить в себе силы, проявить инициативу, думать и изобретать. На этом я заканчиваю свое видео. Если вам понравилось, ребята, подписываемся на наш канал, ставим лайки, пишем обязательно комментарии. Это очень важно для нас и помогает продвижению канала. Всем крутой игры!